Привет! С вами Анастасия Смайл и сегодня я как бы так решила заснять такое маленькое-маленькое-маленькое заснять такое маленькое видео. Ну, как бы маленькое, и извините, то что у меня не выходило видео где-то неделю! Мне кажется, мне с пумпунчиком у тебя не идет. Сходчиком. нет короче там же да, извините то, что я не, у меня не было видео где-то целую неделю потому что я выступала в городе Верховный и мы заняли 4 первых места и 7 лауреатов первой степени это очень клево Да, и сегодня такое будет маленькое видео. Я расскажу о своей коллекции духов. О своей коллекции духов. А у меня их много. У меня их раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, двенадцать духов. И вон там еще много. Вот а кто видит на этажерке, вот а, там. Вот. И расскажу, как, какие я купила себе бипсы. Я не хвастаюсь, меня просили очень много в Твиттере, поэтому... И я, я начала заниматься маникюром. Об этом в конце видео. И начнем мы моей коллекции духов всем было интересно, сколько там у меня духов, какими я пользуюсь и как они называются, где я их покупала. Рассказываю прямо сейчас. Я думала, черный чай. Это вот такие духи, но они... Эл Адико. Не буду трогать. Это тестер, который я принесла из магазина Avon. Тестер ПС. Кто знает, что такое тестер ПС, а именно тестер я знаю, что это такое. Что такое ПС? Пишите внизу в комментариях, потому что я фиг знаю, что это такое. Короче, в таких духе не пахнут. подготовлены маленькие листочки, но не подготовлены, а из старых страниц, поэтому я сейчас понюхаю, что он пахнет, я по-моему, я забыла, что он пахнет прям в рожу виноградиком у меня вообще все духи пахнут определенным этим вкусом из фруктов еще вот сладенькое Это у нас виноград. От... Виноград пойдет вата и задавать. Я рэпер. Просто зашибись. вторые духи это типа тост тоже тестер ПС. Как я уже сказала, что такое ПС, пишите внизу в комментариях. И это от Люмия. какая Я думала, тут Адам Ламблер написано. Алан Блей. Короче, вот так вот выглядит упаковка. Я не знаю, как это называется. Я говорю, наберите мне тестер там таких вот духов, там что то еще. Они говорят, хорошо набрали не всякой фигни. Но они так вкусно пахнут. И еще тут из некоторых духов мне подарила мама. Вот, сейчас посмотрим, как вкусные ли эти пахнут. Хотя бы не в рост, хотя бы на палец. Яблочко. Кстати, я купила себе новую футболку. Короче, вот такая у меня коробка. Коробочка. Корова-карабинка, корова-карабинка, корова-коробушки-карабиночки. Так, эти использованные духи. Так, вторые, третьи духи у нас, которые так тоже так тестер пусы. Посе... И у меня их осталось совершенно мало, потому что они... Купи! Они зашибись. Они просто зашибись. А если сказать точнее, я сейчас включу музыку. И вы знаете какие это духи на моем канале это произносить нельзя. Это вообще нельзя произносить на моем канале. Слушаем. Вы, мне кажется, вы все поняли это слово, но... Привет, мне его заговори. Я сейчас скажу, чем он пахнет. А ч музыка-то вырубилась, я не поняла. Вс. У тебя есть деньги. У меня, нету. Ты не очень мачо. Мачо. И я мачо. Я старый. Я люблю свою работу и русский не жуби. Хуй, что значит секси прав. Хуй, хуй. Я плачу налоги. Как официально-то? Тут бумажка, которую можно порвать. Пополам. Прикол, я только 6 минут говорю только о, о двух духах. Это видео получится о -о очень длинным. Кому нравится, пожалуйста не Так. Кстати, если люди спрашивают, почему я вот так вот делала, это надо их развлечь немножко, чтобы купил. Какого наркомания? Мороженка! Держи, моя мороженка! Видите? Но я не душа. Да, волосы. Да еще не близко. Блест... Полное нарковане. Буду <сос> и тот тема. Так, я отмела, чтобы которые поделили меня, в сторону. Ты разухи, это блин тоже тестер Зейма, Ну, не а и другого магазина, ну так вот и не вылезет, тоже тестер ПС. Как вы колокольчиками? Я только 8 минут рассказываю о трех духах. От четырех духа, уже. И больше кривляюсь. Так дальше идут духи, те, которые я тоже покупала. Где я покупала, они не тестеры. И это мрак. Такие называются мрак. И у них такая замутненная такая сама коробочка, коробушка. И, я так понимаю, это видео получится где-то 15 минут или 12. В крайнем случае. Короче, в крайнем случае это получится да? Кстати, кто не знает, что это за песня, это песня там, где Алиса Доценко выступала в Краснодаре. Короче, отбирали это, когда участник слышал в танцу. Кто хочет увидеть эту песню, кто хочет найти эту песню, хочет... Короче, я ее оставлю внизу, внизу в описании. пахнет какими-то волнами вроде. А, нет, тыквами пахнет. Тыквами причем сладенькими. Наркомания. Танцуем. Уйо. Уйо. Так, следующие духи, они идут. Тоже тестер ПЗ. А Маленькие. Кто хочет увидеть в ней, кто хочет увидеть, а как выступала Алиса Цыцинка под эту песню, ссылка на видео будет в описании. Чтобы на не Ой, наркомания. Все духи измахнула. Манго. Я не знаю, либо лимоном, либо лаймом. Нет, не лаймом. Авокадо. О. У меня бумажек не осталось. Раз. раз, два, три, четыре, пять, шесть. Шесть еще бумажек. У меня только четыре. Пять, шесть. Где лук, да? Так, ну все они от... От до бесит. От зона, короче, какая-то. А зона, там, а зон там золотые не И вот эти духи надо постоянно встряхивать. И вы не думайте, что я вот так вот так. Я просто трясу для них. Все. Короче, цветами пахнет, мне так кажется. Вот эти духи мои самые любимые, я их очень люблю не Эти духи пахнут лимончиком, слаймом. Ну, короче, пахнут мохито. Да, они пахнут мохито. Очень вкусно. это такие пухи Apple, пока без надкусанного яблока. Я не знаю, по-моему, я сейчас проверю. Да, и правда яблочко пахнет. Вот эта карабушка мне понравилась больше всего, и там духи пахнут не на спирту, а нет. клубничкой пахнут, я ими как день не пахнут клубничкой, и бутылек у них даже мог водичкой, это очень клево. Такие пупырки кто видел. Но ну, кто бы мог подумать, что снова все равно... Мне тебе не, не нравится. ...утомленное солнце. а отклеи а, а, духи, эти духи мне подарила мама. Вот первые духи это они от Сеймон Фэмили. Они пахнут всем сладким. Я сейчас скажу. Они пахнут, по-моему, всем сладким. И вот этот не запах напоминает. Мороженки, лето. короче, все летние. Клево. Черненькую челку. Да, да, я в черном списке. Черно в черном. помню. Да, а дальше идут вот такие вот духи, они а Тотла Кост, Дочь Офф Пинк. Такого такие же, Постивай. Я очень люблю много брызг с духами. как дела? Вот они вот пахнут малинкой. Я вот не ошибусь, но они пахнут малиной. Семья. Да, я начала. Я купила короче виновщики. Это уже традиция танцевать в каждом видео. Вот. Так я, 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 начала... я думала, там я заказывала все такие белые наушники, как свой белый как раз телефон. Он уже не совсем белый. Он же весь серый. Так сказать. Покупала себе такие белые наушники, и у них тут на таких вот, вот хренюшечках было написано бит. Я такая. Бит, клево, качественные. Конечно, привозят. Какие клевые битцы вообще. Короче, ну, слушай, так, прикольненько, лапша. лапша, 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 пипец, да, я начала заниматься маникюром, я уже снимаю 15 минут, 15 секунд, я начала заниматься маникюром, а так, я уже сделала бабушки маникюр, момент. И сделала своим подружкам, сделала своим взрослым подружкам и сделала папе. Сам напросился. И я вам скажу, сейчас покажу, сколько у меня лаков. Лаки у меня не профессиональные, я вам так скажу. Первый лак это вот такой вот покупали для пробы. Вот такой вот фиолетовый, вот такой яркий. Ну, короче, такой. Дальше бежевый. Обычный аймаль. Обычный прозрачный и обычный розовый. Дальше киточка тоже не профессиональная, чтобы снимать рисунки. Она ее обрезала. Как крем. Мазать ног. Намазать ноготь крем. Кремом намазать ноготь размазать. и размазать. И вот так вот сделать. И это вот так вот должен просидеть полчаса. После вот таких маленьких. Пилочка, пилочка, лупилась. Луплю, луплю. И, кстати, у меня от духов Айван Фэмили осталась вот такая коробочка, которая прикольная. Короче, всем пока. Там была Саша Смайл. Ставьте пальцы вверх, пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал. Всем пока. И, кстати, когда я вам говорила, то, что я скину музыку и видео самой Алисы Доценко, я не знаю, где это видео находится. Поэтому без обид. Пока.